я дам несколько советов, как можно быстро и очень эффективно избавиться от лишнего веса, не прибегая при этом к строжайшим диетам, а используя несколько моих советов. Итак, я считаю, что если человек хочет избавиться от лишнего веса, то он должен в течение дня пить как можно больше Теплой водички. Вода должна быть немножечко горячее, чем обычная. На протяжении дня мы очень часто хотим кушать. Если появляется голод, то мы терпим, голод начинает развиваться по нарастающей. Вечером, когда нападаем на пищу, переизбыток. Я рекомендую на протяжении дня выбрать ту пищу, которую можно носить с собой. Ну, я не знаю, что вам будет угодно. Попробуйте носить с собой небольшие кусочки э, пищи, когда вы будете особо голодны, просто. Жуйте, не торопясь. Рекомендую на протяжении дня обязательно кушать рис с гречкой. Вот такую кашку необходимо кушать на протяжении дня, чем больше, тем лучше. Я очень рекомендую использовать семена горчицы, также саму горчицу. Применяйте семена горчицы. Можно съедать их в сухом виде, также можно просто использовать горчицу. Рекомендую убрать из рациона питания такие продукты, как свинину, копчение молоко хлеб а также сахар если вы кушаете утром пищу то тогда после этого вы должны один час ходить или один час быть на ногах если вы принимаете пищу во второй половине дня в обед допустим то вы должны после приема пищи два часа находиться стоя на ногах или ходить два часа или находиться в положении стоя а в случае, если вы вечером принимаете пищу, то вы должны по возможности обязательно находиться в вертикальном положении, вы должны ходить, стоять, что-то делать, находиться на ногах, находить возможность ходить по квартире или ходить по улице.